Я скоро придет, я вам сейчас. Вот, я могу делать. Смотрите видео и делайте мне прикол. Там прикол, первый прикол, там все это. Убери. Хватит. Это мне просто хватит. На самом деле это я делаю сам. Ты меня кто-то снимает. Да. Это. Что происходит? Дальше. Я вам эти видео буду скачивать. Такой прикол. Типа на свет. Какова? Называется собака игра. Разумеется. Еще раз. Я вам скину ссылку. Наверное, вам видео не нравится, потому что я не всегда.